коллеги и друзья Валентина Сергеевича, дорогие товарищи! 18 декабря 2020 года после тяжелой, продолжительной болезни ушел из жизни депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации, член Президиума Центрального комитета КПРФ, первый секретарь Чувашского республиканского комитета КПРФ Шулчанов Валентин Сергеевич. Остановилось сердце истинного ленинца, нашего верного старшего товарища, замечательного человека, известного не только в Чувашии, но и далеко за ее пределами. Валентин Сергеевич родился 19 января 1947 года в деревне Старые Шальтямы Канашского района Чувашской АССР. Впитав лучшие человеческие качества, еще со школьной скамьи он пронес их через всю жизнь. Такие черты характера, как чувство долга, трудолюбие и критичность мышления, помогли ему выработать в себе лидерские качества, присущие руководителю. И куда бы ни забрасывала его судьба, Валентин Сергеевич оставался верен себе и с присущим ему упорством двигался к намеченной цели. Весь его жизненный путь – это беззаветное служение государству и обществу, которое взрастило его, дало образование и предоставило возможность трудиться. В 1964 году он окончил Чебоксарский энергетический техникум. Армейскую службу проходил на далеком Сахалине. Высшее образование получил в Чувашском государственном университете имени Ульянова, который окончил в 1975 году. В 1982 году Валентин Сергеевич Шулчанов также окончил Горьковскую высшую партийную школу, позже Российскую академию государственной службы. Университет дал Валентину Сергеевичу путевку в жизнь. В его стенах он стал секретарем комитета ВЛКСМ, работал заместителем секретаря парткома университета. Перейдя на партийную работу, Валентин Сергеевич проявил незаурядные организаторские способности. Работал заведующим отделом Калининского райкома КПСС города Чебоксары, инструктором Чувашского обкома КПСС, первым секретарем Шуберлинского горкома партии, инструктором орготдела Центрального комитета КПСС, секретарем, вторым и первым секретарем Чувашского райкома партии. С 2005 по 2009 годы был главным редактором общероссийской газеты «Правда». Талантливый руководитель с прекрасными деловыми качествами Валентин Сергеевич Шулчанов с 1993 года был бессменным первым секретарем комитета Чувашского республиканского отделения КПРФ. С 1997 года и по настоящее время избирался членом Президиума Центрального комитета Коммунистической партии Российской Федерации. Все свои силы и способности Валентин Сергеевич вложил в укрепление республиканской партийной организации и в целом КПРФ. Придавая работе с кадрами первостепенное значение, Валентин Сергеевич сумел сплотить команду единомышленников, которая под его руководством успешно трудилась и трудится по сей день над воплощением в жизнь уставных и программных положений партии. Валентин Сергеевич Шулчанов отличали удивительная внутренняя культура, интеллигентность, порядочность, широкая эрудиция, ораторские способности. Отсюда его успехи на общественном поприще. Валентин Сергеевич избирался депутатом Верховного Совета Чувашской ССР, депутатом, затем председателем Государственного Совета Чувашской Республики первого созыва. Был членом Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации. Избирался депутатом Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации 3, 5, 6 и 7 созывов. В действующей Государственной Думе 7 созыва он, представляя Чувашскую республику, Марий Эл и Мордовию, являлся первым заместителем председателя Комитета Госдумы по бюджету и налогам, членом счетной комиссии по рассмотрению расходов федерального бюджета, направленных на обеспечение национальной обороны, национальной безопасности и правоохранительной деятельности, заместителем руководителя фракции КПРФ. Своим добросовестным трудом на благо Отечества, честной и принципиальной позицией во всех вопросах,
Теплым отношением к окружающим людям Валентин Сергеевич заслужил огромный авторитет среди всех, кому посчастливилось с ним работать и общаться. И я благодарен судьбе, что еще в далеком 1997 году, в годы моей работы в молодежном парламенте при Государственном совете Чувашской Республики, познакомился с Валентином Сергеевичем, имел возможность с ним работать и перенимать опыт. Светлая память о Валентине Сергеевиче Шурчанове навсегда сохранится в наших сердцах. Он был незаурядным, энергичным, очень ответственным, дисциплинированным человеком, требовательным руководителем, любящим мужем и заботливым отцом. Прощайте, Валентин Сергеевич, пусть земля вам будет пухом. Траурный митинг, посвященный похоронам Валентина Сергеевича Шурчанова, объявляю открытым. Слово предоставляется главе Чувашской Республики Олегу Алексеевичу Николаеву. Хаты Удашсем, Хата Михайловна, Валентин Сергеевич Туанзем. Паян Силежинде, пойдем Чувашкалых Жинде, подают ты, Валентин Сергеевич Удаши Земжинде, Палах Пинебузык Чувату. Дорогие, уважаемые товарищи, соотечественники, уважаемая Михайловна, родственники Валентина Сергеевича, несомненно, это очень большая утрата для нас, прежде всего для вас. Валентин Сергеевич, несомненно, снискал уважение всех тех, с кем он взаимодействовал. Прошел очень богатый событиями, насыщенный содержанием жизненный путь, и, находясь в сложнейших обстоятельствах для республики и для страны, смог находить нужные решения, сплачивать людей для того, чтобы их реализовывать. Наверное, он не для всех был удобным собеседником, но при этом, несомненно, было то, что он очень твердо отстаивал свои убеждения, но при этом выражал уважение собеседнику и таким образом мог двигаться по жизни, что всегда находил нужный, должный, необходимый, конструктивный общий язык. Несомненно, мы будем помнить и те наставления, которые давал Валентин Сергеевич. Будем следовать многим его советам. Несомненно, будем приумножать и развивать те нужные и необходимые для современного общества плоды его деятельности. Ну и, конечно же, будем помнить. Пусть земля будет ему пухом. Прощайте, Валентин Сергеевич. Сенатору Российской Федерации, первому президенту Чувашской Республики Николаю Васильевичу Федорову. Умирают не люди, умирают миры. Мне кажется, именно о таких и о таком, как Валентин Сергеевич Шурчанов, сказаны эти слова. И они достаточно лаконично, емко и содержательно характеризуют этого человека, уроженца Чувашии, Канарского района, патриота Чувашии России. Думается, с уходом от нас Валентина Сергеевича Шурчанова наш мир, чувашский мир, заметно и потускнеют, и победнеют. Уходя из земной жизни, люди оставляют разное, многое. Детей, внуков,
чтобы они были счастливы, достойны. Построенные дома, дороги, водопроводы, газопроводы, храмы, мечети, монастыри, больницы, школы, заводы, даже города или микрорайоны. У Валентина Сергеевича много сделанного во благо Отечества. У Валентина Сергеевича есть еще, что он нам оставляет. Я думаю, что он, мне так кажется, согласился бы, поскольку мне тоже посчастливилось много-много десятилетий с ним работать, начиная с 80-х, в самых разных ситуациях, сложных, непростых. Мне кажется, Валентин Сергеевич, ты бы согласился, если бы я отнес к тому достойному наследию, которое ты нам оставляешь. Это твое пламенное чувство социальной справедливости. Ты всю жизнь, на самом деле, боролся за то, чтобы были защищены, особенно те, кто нуждается в дополнительной защите со стороны государства. Ты оставляешь нам, живущим в Чувашии, и не только в Чувашии, еще очень простой, но достойный жизненный путь, пройденный тобой, о котором сейчас рассказывал ведущий, коротко и емко. Тот жизненный путь, который является примером высокого и благородного служения Отечеству, родной Чувашии, с думой прежде всего не о себе, а о стране. Не о себе, а о стране. Очень достойный сын нашего Отечества с нами сегодня, но он уходит от нас навсегда. Но слава и утешение от этого ухода — это то, что мы способны и должны помнить то, о чем мечтал Валентин Сергеевич. И по максимуму все, кто действительно ценит, уважал, ценит и уважает, ценил и уважал Валентина Сергеевича, кто как может постарался осуществить мечты, не до конца, увы, еще осуществленные Валентином Сергеевичем Шурчановым, нашим Шурчановым Валентином Сергеевичем. Светлая память, вечная память, Царствие тебе небесное. Поступили от председателя Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Вячеслава Викторовича Володина, председателя Центрального комитета КПРФ Геннадия Андреевича Зюганова, министра финансов Российской Федерации Антона Германовича Силуанова, председателя Комитета Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации по бюджету и налогам Андрея Михайловича Макарова. Слово предоставляется заместителю председателя Центрального комитета КПРФ, члену Президиума Центрального комитета КПРФ, первому заместителю председателя Комитета Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации по международным делам Дмитрию Георгиевичу Новикову. Уважаемая Нина Михайловна, родные и близкие Валентина Сергеевича, товарищи, коллеги, сегодня у нас тяжелый день. Тяжелый. Мы провожаем последний путь нашего товарища, нашего друга и наставника Валентина Сергеевича Шурчанова.
Я вспоминаю сейчас состав российского парламента, нашу фракцию КПРФ в Государственной Думе, и, наверное, можно с уверенностью сказать, да, там много людей с немалым и интересным жизненным опытом, с серьезной профессиональной подготовкой, людей, родившихся в столице и на далеких окраинах, людей, появившихся на свет в маленьких селах и больших городах, но людей с таким политическим и государственным опытом, каким был накоплен Валентином Сергеевичем Шурчановым, не так много. И, может быть, самое главное, что он был хранителем великого советского опыта, опыта социалистического созидания. Это важно подчеркнуть, потому что он знал этот опыт не по касательной, он знал этот опыт не понаслышке. Он был не просто свидетелем своего времени, он был активным участником этого великого созидания, того опыта, который сегодня так нужен, так важен для нас. И не случайно, когда мы говорим, что хотим снова сделать Россию великой, справедливой, по-настоящему уважаемой во всем мире, мы обращаемся мысленно к этому опыту. Все. Президент, эксперты ведущих телеканалов и все граждане нашей страны. Валентин Сергеевич был верен этому опыту всегда. И поэтому в тяжелые годы, когда, может быть, его личные связи позволяли ему стать одним из самых богатых людей Чувашии, может быть, и нашей страны, он избрал другой путь. Он думал не о коррупционных схемах, не о личной карьере. Он думал о том, как помочь простым людям. И он понимал, что для этого нужно объединение, нужна объединяющая сила. И именно поэтому он был один из тех, кто возрождал Компартию Российской Федерации здесь, на Чувашской земле, и во всей России. Он был долгие годы бессменным первым секретарем Республиканского комитета партии. А партия отвечала ему любовью, взаимностью, уважением. И дружно съезд избрал его членом ЦК, Центральный комитет, членом Президиума Центрального комитета. И он всегда с честью выполнял любые обязанности и то доверие, которое ему оказывалось. Мы чувствовали, как он любит свою землю, не только находясь там, в Москве, и собираясь на его юбилей. Мы помним, как он принимал всю нашу делегацию здесь, когда мы проводили большие, важные встречи и совещания во главе со всей нашей командой, во главе с Геннадием Андреевичем Зюгановым. Но он хорошо знал и чувствовал и всю Россию, может быть, потому что молодые годы его пришлись на работу очень далеко от Чувашии. Он провел их на моем родном Дальнем Востоке. Он хорошо знал жизнь городов и сел, и он хорошо понимал, как принимаются решения в высоких властных кабинетах. Но и эти решения, и эти возможности он использовал не ради личного блага. Он делал все для того, чтобы помочь людям до последнего дня, до последнего момента. И работая в бюджетном комитете, мы знаем это хорошо. Он каждую возможность, каждое заседание, каждую встречу использовал для того, чтобы вырвать еще одну бюджетную копейку, дабы помочь развитию промышленности, развитию села, образования, здравоохранения, чтобы помочь материнству и детству. Такие вещи, такие дела не забываются. Мы будем помнить о тебе, Владимир Сергеевич, мы будем глубоко вас уважать всегда. Здесь наши товарищи, Казбек Тайсаев, Сергей Казанков, здесь наш ульяновский лидер. Мы учились у вас, мы постараемся быть достойны памяти о вас. Спасибо за все. Членом президиума Центрального комитета КПРФ, секретарю Центрального комитета КПРФ, заместителю председателя комитета Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации по делам Содружества независимых государств, евразийской интеграции и связям с соотечественниками Казбеку Куцуковичу Тайсаеву. Уважаемые родные, близкие
Хочу передать вам слова соболезнования всего руководства нашей партии, всей нашей партии, Геннадия Андреевича Зюганова, Ивана Ивановича Мельникова, Владимира Ивановича Кашина, Юрия Вячеславовича Афонина, всей нашей партии. Валентин Сергеевич был любимцем партии. Он был глубоко советским человеком, большим интернационалистом. С огромной любовью и уважением к нему относились все лидеры, руководители национальных регионов. Между собой они его называли всегда великим чувашским сыном всего российского народа. Он заслужил это звание. Уже говорилось о том, что как один из руководителей бюджетного комитета он на каждом заседании добивался того, чтобы поддержать человека труда, делал все для того, чтобы человеку труда достойно жилось на своей родной земле. Он мечтал об этом. Как один из руководителей нашей фракции был очень отзывчивым, очень теплым человеком к нему. Все наши депутаты приходили за советом. Шел из жизни великий человек, наш друг, наш брат. Мы будем помнить всегда светлой памяти. Собрания Российской Федерации Алексею Владимировичу Куринову. Уважаемые близкие, уважаемые друзья, товарищи, нам много приходилось взаимодействовать с Валентином Сергеевичем, учитывая, что Ульяновская область граничит с Республикой Чувашия. И только этим летом мы принимали участие в очередном очень важном общественном мероприятии. Валентин Сергеевич был надежным товарищем, настоящим профессионалом, и на своем рабочем месте в Государственной Думе все это прекрасно знали. Валентин Сергеевич – это олицетворение лучших качеств чувашского народа. Доброта, спокойствие, искренность, особая ирония. Наверное, многие помнят особенное тонкое чувство юмора Валентина Сергеевича, когда он умел даже очень важные, сложные вопросы перевести в такую вот небольшую шутку, которую потом многие анализировали, и самое главное, многие вопросы после этого решались. Безусловно, партия и страна в целом понесли глубокую утрату. Я еще раз от себя лично и от Ульяновской партийной организации, и от всей нашей партии приношу искренние соболезнования родным и близким. Пока дело Валентина Сергеевича живет в родной Чувашии, живет в Российской Федерации, дело борьбы за справедливость, дело борьбы за человека труда, я думаю, будет жить в нашей памяти имя Валентина Сергеевича. Пусть земля будет ему пух. Слово предоставляется депутату Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Сергею Ивановичу Казанкову. Чувашва шел манат, кавасмак по-месту. Поэтому, с вашего позволения, буду говорить по-русски и называть вещи своими именами. В связи с пандемией коронавируса всем, кто 65+, разрешили находиться дома. Даже более того, Володин, наш председатель Госдумы, даже если отправил домой принудительный зал, потому что очень важно заботиться о себе. Однако Валентин Сергеевич настоял на том, что он нужен стране. И действительно, последний законопроект, который он внес, это был о том, что тем людям, которые попали на удаленку или как-то ушли в отпуск из-за ковида, государство должно выплачивать немного. Он всегда думал о людях. Ему говорил Геннадий Андреевич, может, все-таки домой освежишь, что говорит, нет, у нас бюджет, не надо работать. И все соглашаются, потому что на самом деле он очень много отдавал людям, иногда забывая о себе. Это, конечно, печально. Опять же, вы знаете, что 157 депутатов у нас либо переболели, либо находятся на больничном, поэтому бывают даже пустые ряды. И вот последние 2 недели я пересел на ряд, где сидел Валентин Сергеевич, и когда были важные законопроекты, конечно, не положено, но я все равно нажимал за него, думая про себя, мы за тебя поработаем, главное, ты выздоравливай. Однако болезнь тяжелая, я сам врач, вы знаете, да, и поэтому зря на пандемии не совсем можно справиться.
При этом про Валентина Сергеевича представители всех фракций говорят, что это был великий человек. С ним никто никогда не спорил, потому что невозможно, но был просто могучий интеллект. Я сам его учился. Он очень четко человека понимал, знал, что ему нужно, и всегда умел решить вопрос. Поэтому я понимаю, что вы решились отца, мужа, решились лидера партии. Это тяжелая утрата, и примите мои соболезнования, я вас очень хорошо понимаю, это действительно трагедия. Но надо выстоять и бороться дальше. Дума Федерального собрания Российской Федерации Николаю Владимировичу Малову. Уважаемые Нина Михайловна, Алексей Валентинович, родные, близкие, коллеги и друзья. Сегодня нашу родную Чувашию постигла большая утрата. Не только Чувашию, но и всех нас. Мы провожаем последний путь славного, достойного сына Чувашии, Валентина Сергеевича Шурчанова. Большого политика, государственного, общественного деятеля, человека. И не просто человека, а человека с большой буквы. Я не буду много говорить, каким человеком он был, так как здесь находятся его соратники, друзья, коллеги и близкие, которые знают его больше и лучше. Но я не могу не сказать, что я благодарен судьбе, что она дала мне шанс быть знакомым и работать с ним, с этим человеком, Шурчановым Валентином Сергеевичем. И, конечно, все мы понимаем, что его нам будет не хватать. Его будет не хватать родным и близким, друзьям и коллегам. Его будет не хватать нашей родной республике, Государственной Думе. Но сегодня, находясь здесь и глядя на тех, кто находится в этом зале, я опять апеллирую к мудрости Валентина Сергеевича, где даже уходя в последний путь, он дает нам мудрый совет быть вместе, вместе в интересах нашей Родины, родной Чувашии и Российской Федерации. И сегодня все вместе мы говорим: пусть земля вам, Валентин Сергеевич, будет пухом, Царствие Небесное. Прощайте, уважаемый, дорогой Валентин Сергеевич. Слово предоставляется депутату Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Леониду Ильичу Черкесову. Хакла Нина Михайловна, Хакла Алексей Валентинович, Хакла Валентин Сергеевич Дуанизем, Юлдавизем. Дорогие Нина Михайловна, Алексей Валентинович, соратники, друзья, родственники Валентина Сергеевича, сегодня вся Чувашия скорбит. Скорбит по великому сыну чувашского народа. Я с юношеских лет знаю Валентина Сергеевича, когда молодой, перспективный, талантливый, человеколюбивый пришел в Шумерлинский город Шумерле первым секретарем горкома партии. И действительно, тогда в городе Шумерле жизнь как будто вот оживилась. И, конечно же, в последующем мы с Алексеем Валентиновичем начали вместе работать в городе. И тогда же тоже Валентином Сергеевичем тесно общались. Но вот близкие отношения, общения были, когда я стал депутатом Государственной Думы, когда мы жили в одном подъезде, встречались утром, вечером, во время пленарных заседаний. Я хочу сказать, что высокие человеческие качества Валентина Сергеевича, он всегда был
дружелюбным. Если у него может быть и плохое настроение, но после встречи с ним у любого, наверное, поднималось настроение. И всегда он беспокоился, заботился, и всегда разговоры были о Чувашии. Мы с ним друг другу, я привет передавал Алексею Валентиновичу, говорю, передай, пожалуйста, а он говорит, забыл, Леша тоже тебе, Алексей тебе привет передал. И вот так продолжалось 4 года. И последнее время Сергей Иванович тоже сказал, что многих депутатов, кому 65+ отправили, можно было дистанционно следить за работой государственной работы. Валентин Сергеевич, работая в ответственном комитете, комитете по бюджету, действительно, я тоже как-то ему сказал, Валентин Сергеевич, вот, надо бы поберечь себя. Он говорит, вот самый для нас ответственный момент, принимать нужно бюджет страны. И он до последнего был момента на работе. До последнего старался, чтобы действительно этот бюджет был со стороны социально ориентированный. Валентин Сергеевич, пусть земля будет пухом. Спите спокойно, вечная память. Слово предоставляется председателю Государственного совета Чувашской Республики Альбине Егоровне Егоровой. Уважаемая Елена Михайловна, уважаемые близкие родственники, уважаемые друзья, коллеги, действительно сегодня для нашей республики самая большая потеря. Мы провожаем последний путь Валентина Сергеевича Шукчанова, видного, талантливого государственного деятеля, который внес огромный вклад в развитие нашей родной Чувашской республики. Валентин Сергеевич многое сделал, работая в республиканском парламенте. Он был депутатом Верховного Совета Чувашской Республики 11-12 созывов, депутатом Государственного Совета Чувашской Республики 1-2 созывов. И самые непростые времена для нашей страны, для нашей республики возглавил парламент республики, был председателем Государственного Совета Чувашской Республики с 94 по 98 год. Действительно, являясь председателем Государственного Совета Чувашской Республики, в то время были приняты самые основополагающие необходимые законы для развития нашей родной Чувашии. И, конечно же, под его руководством велась самая огромная, трудоемкая работа над Конституцией Чувашской Республики, 20-летие, которое мы отмечали совсем недавно, 30 ноября. И накануне я с ним пообщалась по телефону, он сказал, что едет именно в больницу, болеет. К сожалению, не получилось вылечиться. Ну и следующий разговор, вот как уже сказали, при работе над бюджетом Чувашской Республики он лично звонил, присылал нам все таблицы с цифрами, которые будет получать наша республика от федерального бюджета. Он и при болезни болел душой именно за развитие нашей республики. Был характер очень крепкий, твердый. Действительно, он всегда отстаивал свою точку зрения, и его большая энергия и высокая работоспособность, конечно же, дали большое уважение не только среди его коллег, но и среди избирателей Чувашской Республики. Мы сегодня склоняем голову перед Валентином Сергеевичем и выражаем слова глубокой признательности за его труды, за его деятельность, за его порядочность, за его мудрость и, конечно же, за доброжелательность.
Спите спокойно, Валентин Сергеевич. Царство Небесное, вечный покой. Слово предоставляется руководителю фракции КПРФ в Государственном совете Чувашской Республики Татарстан Хафизу Гаязовичу Миргалимову. Уважаемая Нина Михайловна, Алексей Валентинович, уважаемые соратники по партии, друзья, товарищи, весь братский чувашский народ, Республика Татарстан, Татарстанское региональное отделение КПРФ, все наши избиратели, сочувствующие, сторонники, выражают глубокое соболезнование в связи с безвременным уходом Шурчана Валентина Сергеевича. Его дела, его ум, интеллект, принципиальность, объективность, он был куратором в течение 6 лет нашей республиканской партийной организации. Его опыт знаний, его справедливость, его опыт помогли нам и до сих пор помогает. Мы всегда связаны с телефоном, и он советовал, как в том или ином случае. Сегодня не только скорбит чувашский народ, скорбит вся наша партия. Мы потеряли верного Ленца, один из компетентных соратников председателя нашей партии Геннадия Андреевича Тюганова. Товарищи, я краток буду, только скажу следующие слова. Мы будем верны тем заветам, кому напустили то, что он нам дал как учитель, как учиться настоящим образом, как сказал Ильич, партийно-политической, идеологической, иной работе. Валентин Сергеевич, спите спокойно. Я думаю, наша партия, республиканская организация чувашских коммунистов и мы, соседи, будем верны вашему делу, вашим, как говорится, начинаниям и вашему тому, то, что сделали, положили жизнь. Энергия, нервы, жизненный путь, они просто так не дается. Олег Алексеевич Николаев, глава республики, я обращаюсь к вам. Валентин Сергеевич много сделал и советский период, постсоветский период, и настоящее время. Есть предложение увековечить его именем или улица, или где он учился, где он жил, где он трудился. Такие люди заслуживают такого отношения, чтобы подрастающее поколение узнали и знали, какие люди работали, что они достигли. Они должны быть примером воспитания патриотизма, любви отчизны, большой родины Российской Федерации, малой родины Чувашской Республики. Он много говорил автономной Чувашской Советской Социалистической Республики. Даже выпустили мы медаль. Спасибо ему за тот опыт, за то знание, за то напутствие, которое он сделал. Краткий, но очень емкий, содержательный наше сотрудничество между Республикой Татарстан, Чувашской Республики и между местным отделением КПРФ. Будьте спокойны. Земля будет вам Богом. Спасибо, Валентин Сергеевич, за все. Слово предоставляется депутату Государственного совета Чувашской Республики Андрееву Александру Михайловичу. Чувашия сегодня прощается с одним из лучших ее сыновей, который многое сделал, еще многое мог сделать для процветания нашей любимой республики. Его жизненный путь, он был очень тернист, и он в своей жизни многое видел, но не изменил своим идеалом, своим убеждением. И даже сейчас он, несмотря на сложную ситуацию, был до конца на своем посту, до конца переживал за свою республику
и искренне радовался, когда мог что-то сделать дополнительное для нас, для своей любимой Чувашии. Мы, коммунисты Чувашской Республики, обещаем, что продолжим его дело и будем достойны его светлой памяти. Искренние слова соболезнования родным, близким, соратникам. Дорогой Валентин Сергеевич, спите спокойно, пусть земля будет вам пухом. Слово предоставляется Шурчанову Алексею Валентиновичу. Уважаемые товарищи, друзья, соратники, присутствующие, разрешите выразить вам огромную признательность за то, что вы сегодня пришли. Разрешите выразить огромную признательность вам, Олег Алексеевич, за ту просто бесценную помощь, которую вы нам оказали, и всем сотрудникам администрации главы, которые нам оказывают в этот трудный момент. Разрешите сказать слова благодарности и нашей партии, лично Геннадию Андреевичу Зюганову, всем нашим депутатам-коммунистам фракции КПРФ, которые в этот трудный момент приехали нас поддержать. И знаем, как Геннадий Андреевич не единожды лично звонил Валентину Сергеевичу, переживал за него. Разрешите также выразить слова признательности за те теплые слова, сказанные вам, Николай Васильевич, всем депутатам, всем коллегам, кто выступал. Также огромная благодарность администрации города Чебоксары, Алексею Олеговичу, который также помог и вот в этот трудный для нашей семьи и родственников момент помог и был рядом. Я хочу сказать, что да, у нас большая родня, мы с мамой, конечно, осиротели, но даю вам слово, обещаю, что мы память Валентина Сергеевича не посрамим и будем продолжать то дело, за которое он взялся. И просто чисто по-человечески всем вам, уважаемые товарищи, всей нашей партии, всем нашим коммунистам, всем присутствующим, огромное вам спасибо и низкий вам поклон. Спасибо вам большое. Спасибо. Завершая церемонию прощания с Валентином Сергеевичем, выражаем слова скорби и соболезнования родным и близким. Пусть земля ему будет пухом. Объявляется минута молчания. Траурная церемония
первый.